Добрый день. Вы на страничке Любови. Сейчас я посадила вот такой вот матиола. И знаете, сколько там семян было? 8 штук. И посадила я кабачки. Вот такие вот. Посадила я кабачки на солнце. Вот. Сейчас я вынесла я всю свою рассаду, кроме огурцов. Вот парник. Вот такой вот парник у меня. Вот. Куда делся еще целлофан, не знаю. В общем, вот такая вот рассада у меня. Сейчас я полила и буду закрывать. Вот, сегодня я куплю еще пленки и сверху накрою еще пленкой. Ну вот, здесь тепло, я зашла, здесь тепло. Ну вот, сейчас я полила все это. Ну вот, а здесь у меня на укровный материал. Но он виноград укрывал, но он уже все, он это... Хотела его выкинуть, а потом думаю, я рассаду поставлю на вот этот материал. То, что и от земли как бы не холодно будет. Вот, и рассада будет чистая, дно. Ну, вот. Сейчас я буду закрывать. Вот, то, что у нас сегодня будет тепло, и ей будет здесь комфортно. Здесь у меня эти томаты, перец, баклажаны, и капуста еще. Вот. Но я пикировала, что-то капуста как-то припадывает, хотя я ее еще удобряла янтарной кислотой. Вот. Таблетка на литр воды. Ну а так у нас все нормально. Вот чеснок у меня. Вот. Там петрушка. Вот. Здесь крыжовник. Уже листочки. Ну вот, и посадила я, здесь досадила, лук покупала, баночка лука пол-литрового, стоит у нас 90 рублей. Ну вот, и сеяла лук, ой, как же он называется-то, семечками, забыла. Вот. Ну так у нас тепло, вот смородина уже вот такие вот почки, прям вот уже листочки вот уже появляется вон. Ну, в общем, все, слава богу. Муж восстанавливается. Сейчас я его пою, ему завариваю овес. Вот. Как бы для поддержки печени. Вот так вот. Ну, здесь у меня как чистотел, я его отсюда не убираю. Потому что нужная вещь. Розы вот уже вот такие вот, видите, вот на всех. А вот это, наверное, она что-то она не такая. Ясно. Думаю, что она не такая. Понятно, что она не такая. Ну, здесь коты лазят. Утром вышла, не поняла. По двору летит это кошачьи клочья шерсти. Вот. Что-то не поделили между собой. Я собираю уже на мусорку. У нас завтра будет. Виноград уже, почки появляются. Все нормально, одним словом. Только вот этот виноград у меня как-то в тени здесь сидит. Не знаю, может отсюда пересадить его, как тень ему. Не знаю, может, сейчас буду искать место. Вот. Пересажу его. Так, на этом я буду заканчивать. Всем вам желаю добра, мира, всем нам. Вот. Не болейте, самое главное. И всем пока-пока.